Я Эдик Солакович Тоноян. Родился 1 октября 1975 года. Калининский район, село Мецаван. Я начал работать в Калининском райотделе в милиции. Поступил там на работу. Я там работал до 2018 года. И на звание майора вышел на пенсию. После этого я 2 года поехал в Россию на заработку. А в 2020 году уже из-за коронавируса не мог я с семьей поехать в Россию на заработку. Остался здесь. И в Армению тоже занимался строительством. 27 сентября, когда началась война с Азербайджаном, мне и сына там поймали на стройке и отвезли в военкомат. Я в военкоматом договорился, чтобы вместо сына мне забрали, и договорился, что я должен службу вести в территории в Армении. Не хотел поехать в Карабах, потому что это не наша земля. Если надо, за Армению я готов служить, а за Карабаха не хочу служить. Меня отправили в Алавердинском районе, заставили служить. Несколько дней я патрулировал там, потому что оттуда военнослужащих отправили на границу с Азербайджаном, чтобы они там воевали. И там мне сказали, что вы должны службу вести на другом части, на территории в Армении. И со мной еще одного отвезли до Еревана. Там нас ждал уже КАМАЗ, на котором были уже люди. Там мы вместе собирались 33 человека. И там нам тоже всех обещали, что не везут в Карабах, потому что мы знаем, что это не наша земля, и нам не надо туда поехать. Они обещали, что мы будем служить на территории Армении. Когда въехали в Горис, остановился КАМАЗ, и нам раздали оружие, автоматы. Мы не хотели брать оружие, но там нам уговорили, что это для безопасности. Самозащиты может понадобиться. Итак, нам отвезли на территорию Азербайджана, Городиский район. Там нам показали места, где надо окопы копать. Мы начали окопы копать. Когда начали бомбить, мы встали и убежали. Со мной те, которые были, 33 человека, они были молодые, еще там на заставе были где-то человек 15 до нас, которые там служили. Они все были молодые, убежали, и я не мог с ними убежать. Решил сдаваться, бросил автомат и сдавался азербайджанской армии. Обращаюсь ко всему армянскому народу. Дорогие соотечественники, не надо отпускать наших детей воевать в азербайджанском территории и проливать кровь. Мы раньше жили очень хорошо, мы были друг другом очень близко, у нас был добрососедний братственный народ.